Водоснабжение, канализация. То есть у них да. она отсутствует, правильно я понимаю? На да. моих мы занимаем одно из первых идущих мест по количеству грибов в кирилловке. А, а почему эту проблему не решают? Там что там местные власти? Из бюджета они выделяют деньги. А насобирать, допустим, или какие-то инвестиции, чтобы туда поступили, никто не вкладывает, потому что воровали все время там. Все mm -hmm. время воровали. И сейчас такая безвыходная ситуация, все-таки курорт же какого-то крупного значения, мне так кажется. Ну, Всех... под, ч... ну под 400 оздоровительных учреждений. И, и канализация ноль. Ну, вот возят озбочками. Э Кирилловка, это же Заворожская область, Конечно. да? Конечно. То есть вот это вот так, такая да. ситуация. Ну а какие перспективы, что им нужно? Как, как? Все, проектную документацию даже сделали на централизованное водоснабжение Кирилловки и Подобрали очистные сооружения, достойные очистные сооружения, да, малоэнергосотратные. Ну, прелесть, я их смотрел в эксплуатации в Новороссийске, специальные и возле нее не там. Начали и в землю уже отвели, и проектную документацию сделали. 200, на тот период 270 долларов. В общем. Ну, сейчас тогда А насколько рассчитано это строительство? Оно сильно по времени, имеют? По времени можно водопровод сделать за год-полтора. Канализацию то же самое, она там несложная в исполнении по строительству. Не То есть можно секциями набирать, набирать, на мощность, на мощность, на то С То есть, получается, Кирилловка у нас проблемный регион, и там... Там, значит, получается, нарушается право на воду и санитарию. Для и местного населения, и тех людей, которые приезжают отдыхать летом. Воды не хватает, воды не хватает. Сбрасывать некуда, возят, чтобы не платить деньги, возят. Так должно быть. Иногда налево, понимаете? Mm -hmm. Причем там э, довольно интересное такое, оно, в принципе, не допускается. Там, вот, ну так, я это я образно говорю, вот такие две емкости, mm -hmm. метров по 8 глубиной по 10, наверное, а mm -hmm. может и больше. И вот туда летом свозят стоки со всей Кирилловки. Mm -hmm. Это не допускается. Потому что в двухкилометровой зоне моря нельзя этого устраивать. Ну а вообще вы анализ воды морской тоже же делаете, наверное, да? Это же как-то влияет, особенно там в разгар сезона. Ну, прямого-то сброса нет. Прямого сброса в Но а все равно... А были случаи, когда вы запрещали вообще ну, купание? В Кирилловке? Нет. нет. Нет? То есть... Там ваше отделение работает, да, Санапиринство? Да, они Чуть. постоянно замеряют, как часто да, они замеряют. Да, да. Мы начинаем где-то воду исследовать в конце апреля, в начале мая и до сентября месяца. И Добрый день. Ну, спасибо Хорошо. вам большое.